Привычка свыше нам дана, замену счастью она, писал поэт в одной из глав, а он велик и, значит, прав. Но я хочу его поправить и от себя чуть-чуть добавить. И я думаю, привычка может замена быть несчастью тоже. Привыкнуть можно ко всему, к весне в сиреневом дыму, к осенним ржавым кленам, к лужам, к тому, что тот, кто был так нужен, жестоко предал вас в финале, а вас давно предупреждали, а вы все не хотели вникнуть. Придется к этому привыкнуть. Негромко тикают часы, струится свет из лампы тусклой, и привыкаешь к новой грусти в начале темной полосы. К тому, что не с кем слово молвить, что стало некому готовить, и по ночам совсем не спится, а утром ломит поясницу. Кто другом был, вдруг стал не другом, хоть и везуч не по заслугам. И мог звонить почаще кто-то, но ведь у всех свои заботы. Весы из зеркала не льстят, часы ползут, одни летят. И затянулись холода, и никого, и никогда. Но все же верю я поэту, а значит, тьма начала света. Про одиночество забыть, свою свободу полюбить, сходить в кино, наряд примерить, и главное, во что-то верить. А ночь, она к утру дорога, осталось ждать совсем недолго. Привыкнуть к бедам и напастям, встаем мы в очередь за счастьем. И я привыкла ко всему, и не бросаю зря словами, за счастьем очередь займу. Кто тут последний? Я за вами.